Есть такие детские картинки, загадки. Нарисована, допустим, какая-то картинка, и задается вопрос. На этой картинке что-то не то. И надо определить, что там не то. Какая там, в смысле, несуразность есть. Вот в качестве примера я сейчас одну такую картинку приведу. Значит, нарисована остановка в городе. Ну, остановка общественного транспорта. Автобус стоит, из него там люди выходят и заходят. И вот надо угадать. На этой картинке есть какая-то несуразность. И вот я на эту картинку долго смотрел, пытаясь понять, что тут не так. И так и не понял. После этого я не выдержал, заглянул в ответ, читаю. У автобуса нет зеркал заднего вида. Я посмотрел, говорю, да, действительно. Зеркал заднего вида в автобусе не было. Вот в этом и заключалась несуразность. Потому что у каждого автомобильного средства передвижения должны быть зеркала. К чему я это рассказываю? А к тому, что на месте происшествия с группой Дятлова была масса несуразностей. Но люди почему-то их не заметили. И вот сейчас я расскажу, какие несуразности были под Кедром, где были найдены тела Дорошенко и Кривонищенко. Ну, на первый взгляд, вроде все нормально. Дорошенко и Кривонищенко замерзли и умерли. Потому что они были плохо одетыми. В одних кальсонах, в одних рубашках. Ну, понятно, они умерли. И ничего тут такого странного нет вроде бы. Но тем не менее есть. Если внимательно так приглядеться и подумать, то можно заметить две, по крайней мере, две огромные несуразности. Первое. Дорошенко и Кривонищенко почему-то лежали на снегу в одних кальсонных рубашках. А как это они так вот улеглись прямо в снег? На снегу лежать же холодно. А Дорошенко вообще даже лицом в снег лежал. Ну, Кривонищенко лежал затылком в снег. Но, тем не менее, так лежать тоже холодновато. Если голова будет в холоде, это как минимум закончится и насморком, а максимум менингитом. Менингит – это воспаление коры головного мозга. Оно приводит или к смерти, а если человек выживет, то он становится, ну, мягко говоря, умственно отсталым. Так что не могли Дорошенко и Кривонищенко лечь в снег. Они должны были сделать настил и на него улечься. А раз настила не было, то какой отсюда следует вывод? А такой. На самом деле, Дорошенко и Кривонищенко не улеглись в снег, а их сюда кто-то положил. Причем положил уже мертвых.
Вот такой вывод следует. А другая несуразность, которая бросается в глаза, заключается именно в том, что почему-то Дорошенко и Кривонищенко были в одних рубашках и кальсонах. А почему? Почему остальные туристы, которые были одеты более-менее нормально, не поделились с ними одеждой? Вот, например, очень хорошо были одеты Золотарев и Тима Бриньоль. Они были, так сказать, в полной экипировке. Все у них было: и теплые куртки, и свитера, и валенки, там, бурки, головные уборы. Ну, одет хорошо был также и Колеватов. У него только не было головного убора и обуви, а все остальное было. И вот эти трое почему-то не поделились одеждой с Дорошенко и Кривонищенко. И это довольно странно. Что это за друзья такие? Вот есть такая поговорка: настоящий друг — это который поделится последней рубашкой. Они не то что там рубашки, они могли поделиться там свитером, скажем, или хотя бы, ну, чем там еще можно. Вот, скажем, у Дятлова была какая-то меховая безрукавка, он тоже мог поделиться. Брюками тоже могли поделиться. Вот, ну, пусть не брюками, но, скажем, кальсонами хотя бы. Вот, например, на Колеватовой были трое брюк. Ну вот, одни брюки, или даже двое брюк он мог отдать там Дорошенко и Кривонищенко. А почему он не отдал-то? И вот это тоже наводит на мысль, что тут что-то не то. Они непременно должны были поделиться одеждой с Дорошенко и Кривонищенко. А раз не поделились, то это означает одно: они были мертвыми. А мертвый не будет с кем-то делиться одеждой. Правда, есть такая, мягко говоря, странная версия, что будто на самом деле Дорошенко и Кривонищенко были тоже так относительно неплохо одеты, но они умерли, и поэтому остальные туристы сняли с них одежду. Вот почему, мол, Дорошенко и Кривонищенко были раздетыми. Так вот, имею честь заявить, что Дорошенко и Кривонищенко не могли умереть первыми. Ведь у них никаких травм не было. Ну, я имею в виду смертельных травм. Вообще-то у них были там мелкие травмы, но не смертельные. Поэтому следует прямо сказать: Дорошенко и Кривонищенко умерли не первыми. А раз не первыми, значит, с них одежду не стали бы снимать. А первыми умерли, судя по травмам, Золотарев, Дубинина, Тима Бриньоль. Так что одежду, если что, с них бы сняли, раз они первыми умерли. И раздетыми должны были оказаться не Дорошенко и Кривонищенко, а Золотарев, Дубинина, Тима Бриньоль. Ведь мертвым одежда не нужна, поэтому с них непременно бы сняли одежду. А тут получилось так, что наиболее травмированные туристы были почему-то лучше всех одеты.
Это что, на мертвых, что ли, надевали одежду? А зачем мертвым одежда? Короче, все это наводит на мысль, что все было не так. Все было не так. На самом деле, все эти туристы оказались у кедра и у ручья уже мертвыми. Вот почему они ни с кем одеждой не делились и настил у кедра не делали. Ну, а из всего вышесказанного следует вывод. Ну, такие костер тоже не они разжигали. Ну, раз они были мертвыми, как мертвый может разжечь костер? Костер разжигали те люди, которые доставили кедру трупы туристов. Вот тут большинство исследователей заявляют, что, мол, дятловцы там лазили на кедр, ломали там сучья. Но хотелось бы сказать этим теоретикам: а вы сами пробовали когда-нибудь в одних кальсонах и рубашках лазить на кедр и ломать сучья толщиной от 5 до 8 сантиметров? Наверняка никто из них этого не делал. Это, сидя на диване, легко рассуждать, что будто такой толстый сучок можно очень просто отломить. Уверяю вас, это очень непросто. Да вы сами подумайте. Вот вы залезли, допустим, на кедр, да? Вот перед вами сучок. Ну как вы его отломите? Что, вы на него прыгнете, что ли? И грохнетесь потом на землю? И сломаете себе чего-нибудь? Нет, они не ломали сучья. Более того, тут вот есть один исследователь. Зовут его... То есть не зовут, это его псевдоним, очевидно. Александр Ветер. Так вот, он обнаружил в интернете фотографии, сделанные поисковиками. 2 фотографии. На одной фотографии изображен, значит, тот самый кедр. Около кедра стоит какой-то человек. Ну, очевидно, какой-то поисковик. И, судя по чертам лица, это, вероятно, Манси. А за спиной этого человека лежит толстый сук от кедра. И четко видно, что этот сук не сломан, а отпилен. Уж очень ровный излом. Таких ровных изломов не бывает. Так бывает только если отпиливать. Но ведь у туристов-то пилы не было с собой. Пила осталась в палатке. Значит, отпилить они не могли. Отсюда вывод. Значит, отпиливали какие-то другие люди. А после того, как они отпилили, ну, они пилу с собой, естественно, унесли. А вторая фотография, которую обнаружил, значит, Ветер, это фотография кедра, на котором отломан, значит, ну, видно, что там отломан сук один. Но отломан он вот каким образом. Там сначала сделан надпил. Но видно, что там ровный такой срез. А вот дальше уже, да, действительно отломан. То есть кто-то надпилил этот сук и отломил. И сделали это, опять же, не дятловцы.
потому что пилы у них не было. И, наконец, еще один подозрительный момент тут есть. Почему-то в уголовном деле нет фотографий кострища, то есть места, где был костер. В протоколах допросов сказано, что, значит, в костре лежали недогоревшие сучья кедра. Но самих-то фотографий этих недогоревших сучьев нет. В уголовном деле нет их почему-то. И как это понять? А понимать это следует так. Эти фотографии уничтожены. А почему уничтожены? А потому что на этих фотографиях четко и ясно видно, что сучья или отпилены, или надпилены. Ну а раз так, значит, это сделали не дятловцы, а инсценировщики, у которых пила с собой была. Вот почему эти фотографии уничтожены. Ну и, наконец, расскажу еще о двух, не знаю, о двух, о трех несуразностях. Так вот, у кедра, неподалеку от кедра, лежали некоторые предметы одежды. А именно, 2,5 пары носков и ковбойка. Вопрос, а почему эти носки и ковбойка ни на кого не были надеты? Кому-то очень жарко, что ли, было? Поэтому он снял носки, снял ковбойку, там выкинул. Такого, естественно, не могло быть. Эту ковбойку и носки тут разбросали инсценировщики. А еще дальше от кедра, где-то в 50 метрах, кажется, лежали еще 2 предмета одежды. Первый – брюки без одной штанины и половина свитера. Опять же, сами подумайте, неужели туристы стали бы портить брюки и свитер? То есть, зачем это им надо было? Просто не знаю, как назвать это. У них и так одежды было маловато. Так они еще взяли и свитер испортили. Напополам его распилили. И от брюк зачем-то штанину отрезали. Кстати, эта штанина, отрезанная, впоследствии обнаружилась на ноге Дубининой. И этот факт тоже выглядит как-то странно. Ну, во-первых, почему только одна нога Дубинина была обмотана, а не обе? То есть одной штаниной можно же было одну ногу замотать, другой штаниной другую. А тут почему-то только одну замотали, а другую штанину выкинули. Ну, раз уж я сказал о Дубининой, то еще расскажу об одной несуразности. С Дубининой почему-то была снята куртка. И этой курткой были накрыты Золотарев и Колеватов. И как это понять? Ногу у Дубининой утеплили, штаниной замотали, а куртку зачем-то сняли. Как это понимать?
В общем, несуразностей тут много. Чтобы описать все несуразности, тут надо целую диссертацию написать. И все эти несуразности говорят только об одном. Туристы к кедру прибыли, то есть к кедру и кручу прибыли не своим ходом. Их сюда доставили уже мертвых. Ну, значит, и костер они тут не разжигали, и в ручей тоже не залезали. И настил у ручья тоже делали не они.